Добрый день, Полтавский тротуарный новый, Александр Демидович. Что вас привело в горы с полком? Проблема, с которой наш дом, а у нас стоквартирный дом, социальное жилье, столкнулись уже с весны месяца. У нас канализационные стоки попадают в подвал, в подъезд, ну и отсюда вытекающие все последствия. Запах неприятный. Постоянно канализация стоит. В подвале, а теперь уже и на улице. Какой адрес дома вашего? Мария Башкирцева, 35. Э -э, к кому вы обращались? Мы написали заявление на имя мэра. И на имя мэра. А давно вы писали письмо? На той неделе. Вы одна писали или Нет, жильцы... мы собрали, да, мы написали заявление и потом собрали подписи. Потому что на это уже обращают жители не только нашего подъезда внимания, но и соседнего. Потому что постоянная лужа, вот эта канализационная. Вы не против, если я к вам подъеду, там посмотрим, что у вас? Да, потому что, ну, зная сейчас ситуацию в городе с властями, мы уже рады любой помощи. Понятно. Спасибо большое, я буду у вас. Спасибо. Спасибо. Ну, сейчас будем исследовать, где что здесь происходит. Проезд между барки Шкирцевой 37 и 35 мы видим. Дождя давно не было. В подвале, да? Ну вот жители говорят, что в подвале. Сейчас посмотрим, подвал вроде бы как открыт. Попытаемся спуститься, увидеть своими глазами. Чтобы не быть голословными. У тут без противогаза очень проблемно заходить. Ничего не видно, но ух ты, Нет. Дальше я идти не буду, потому что здесь, вы ну, видимо, я счищаю уже с обуви. Здесь похоже света нету, само собой слышно. Вода капает, вонь несусветная стоит. С учетом того, что лето на улице, мы должны понимать, что здесь грозит. А грозит здесь, похоже, маленькая экологическая катастрофа. Дети здесь мы видим. Где двора играет. Сейчас походим вокруг дома, посмотрим, где тут что. Но ну, подъезд закрытый. Ну вот, радушные соседи нас пустили. Спасибо им. Смотрите, тут куча колясок всего. Но говорю сразу, запах здесь пренеприятнейший. Запах чувствуется очень плотно. Людей здесь живет много, похоже. В основном люди с детьми. Здесь ничего не видно. Здесь все нормально. Но запах очень сильный. Противный, неприятный. Жильцы э, более сотни подписей собирали уже. Э, мэру на прошлой неделе подавали заявку. Но как бы э, не слышит их Александр Федорович или еще никак не может принять решение. Но тут проблема, вы сами понимаете, сейчас будет делаться репортаж по водоканалу. Там куча проблем заблокированы счета, они физически не могут без денег не купить лишний раз материалы, ничего. Поэтому неприятная ситуация у людей. Еще раз смотрим, много детей, здесь явно много детей, и причем маленького возраста. Чем чревата эта ситуация? Ну давайте подумаем сами. Спасибо, Полтавские тротуарные новости.